Привет, друзья. Купили мы холодофик. Короче, нам удобно, чтобы он открывался вот типа отсюда. Но он, к сожалению, открывается вот так. Поэтому снял полочки. Сейчас будем делать маневры. Холодильничек на гарантии. Мастера типа 800 гривен заплатить, чтобы переставить дверь. Ну это переставить дверь, серьезно, 800 гривен. Я решил, что я сам это сделаю. Собственно, посмотрим, что с этого получится. Как-то так, ребят. Будем пробовать. Будем пробовать, смотреть, заниматься. Где-то там должна быть инструкция. Поэтому поищем. Угу. Там, блядь, типа пломба. Наклейка, блядь. Ну звони, узнавай тогда, да. Что я тебе могу сказать? Надо позвонить, все-таки узнать, потому что как-то не сильно хочется на новом холодильнике потерять гарантию. Ребята, чтобы вы понимали, это новый холодильник, которому прошло буквально неделя. Поменять дверь стоит 700 гривен. 800. 800. Но мой муж решил испытать судьбу. Типа, будет ли дальше наш холодильник действовать на гарантии или нет? Ну вот, смотрим. Я очень нервничаю. Давай лучше заплатим деньги. Не только ты, я тоже нервничаю. Паш, ну не надо, ну реально поломаешь, капец. Ну блин, если не будет работать... У меня есть инструкция, ёпта. Не пердануть громко, а шептануть. Но это только в том случае, если пук у вас не горячий. Если вы чувствуете, что это горячий пук после какого-то гороха, бобового супа или прочей, значит, капустной какой-то предыстории, то пук идет горячий. Ни в коем случае горячий пук не надо выпердевывать, вот так выпердовывать ярко и громко, да, потому что пробные дозы. Вот так перданули чуть-чуть, пукнули где-то процентов на 20, хотя хочется пердануть на 100. Нельзя так рисковать, терпите. Сначала надо пердануть на 5-10%. Перданули на 5-10%, выпустили так вот так. Пшт, пшт. Чувствуете так? Нормально, незаметно. Все в порядке. Можете еще поддать, да, 20-30 и потихонечку, спокойненько распердеться. Так, сняли панель, сняли. Раскрутили. Так, Я дальше. нормально с этой стороны. Угу. Должна сняться вот эта штука. Ну, как она должна сняться, пока не ясно. Так. Продвинулись еще на шаг вперед. Угу. Ладно, читаем дальше. Сделали. Полностью выкрутить в интересной панели. Ну такое. И что потом? Угу. Так, Даша, ну что тогда помощь тут нужна? Такая. Полноценная. Дверь держать? Надо хряпнуть под это дело. Стрёмно. Я просто не знаю, тяжелая она, не? Надо, чтобы ты держала надо. Будешь? Она тяжелая. Будешь держать? Я занята. Ну, придется тебе отвлечься немножко, мальчик. Понимаешь? Так, все. Я занята. Я вот это дело не подписывала. Не подписывалась?
Так, будешь держать? Поможешь? Мгм. Сейчас. Сами с усами. Смотри. Вот так подходишь. Мгм. Вот этой рукой берешь вот так. Мгм. Вот здесь. Мгм. Вторую смотри. Вот так. То есть ее полностью сниму, ты ее держишь. Понял? Держишь? Да, блин. Давай. Паша, осторожно, чтобы он действовал на гарантии. Сейчас. Так это и морозилку надо переключить. Ничего, переключу. Поставим тебе твой старый холодильник, будешь знать. Да. Не надо. Зачем ты эти штучки подцепил? Какие штучки? Ленту. Дай. Ты же видишь. Потому что он был на гарантии, я просто все оставил. Молодец. Она так подходит под наши обои. Голубенький. Ты его отключил, типа? Угу. Походу собирала не Россия, а сейчас буду собирать Троещину. Холодильник LG. Это он опущен вниз, да? М? Внизу стоит, да, опущен? Я не помню, не понимаю. Да. Он на чем-то там держится. Ты держишь? Нет, Паш, там железка же. Не, ну куда ты тянешь? Там железка уперта в холодильник, видишь? Мгм. Держи, держишь. Да, ты там железку Держи с той стороны так же держи. Спокойно. Как держала тут. Посмотри в холодильник наверху. Хорошо. На. Хорошо. Получается, мы будем открывать стороной LG-шкой. То есть это будет забаррикадирована дверь или что? Что я не понимаю. А это и будет открываться. Что, шаришь? То есть мы будем вот этой стороной, там где цифрика LG открывать, да? Да. 10 лет гарантии, видишь, смарт. Это хорошо или плохо? Ну, посмотри, там это нормально, что вот с той стороны открывается? Потому что там вот это открывается. Так. На себе чуть-чуть. Маша, Ну, ты там так коцаешь? что там не кусает? Всё. Да. Сейчас будет все. Так, Осторожно. держу. Вот Держу. вот этой мягкой внутренней стороной обопри. Сюда. Направо? Правильно. Если взял, разобрал. Паша, с ним будет действовать гарантия, тебе как? Нет. Ты что, прикалываешься? Это все ты. Я шо? Иди-то на кухню. Что я говорю? Так. Полдела сделано. А что вот это за штучки? Шишарай? А что вот это за штучки? Зачем они? Которая? Ну вот эти от Я холодильника. не знаю, не все будем сейчас по ходу смотреть.
Не надо, походу, Не смотреть. надо, Нет. Маленькая. Ну, вот так мы разбираем холодильник, чтобы понимали. Дверь меняем на другую сторону. Причем с этой стороны отлично все открывается. Мне нравится. Паше не нравится. Просто хочешь что-то починить. Паше может и нравится. Ну, блядь, хочу, чтобы было полно. Первый раз в жизни делаем, ребят, вы же понимаете, да? Да, это первый раз надо протестировать на новом холодильнике LG. LG. Типа, если не LG, то типа можно было, да, Да тестировать? нельзя, это новый холодильник. Ой, кого это звонит? Не знаю, у нас видео, да? Не знаю. Мы заняты. Так, а что здесь отщелкнулось? Там что-то как-то с трудом. Отверточку надо взять. Ковырнуть, наверное, как-то. Блин. Так. Убираем. И ложим, значит, на эту сторону. Опа. Вот. Да. Ну что? Не знаю, какая система. Изучаем. Изучаем. Зачем ты эту штучку снял? Потому что так надо провод на вторую сторону кинуть. Моя котик. Боже, я ухожу. Позовешь меня, когда все Котик сделаешь. нервничает. Капец. Переживаю. Ну, конечно, я нервничаю. Холодильнику, блин, 7 дней. Все будет хорошо. Так он просто не будет на гарантии потом. Будет. Ты сделаешь так, чтобы это? Да. Да ладно. Еще и 700 гривен тебе сэкономил. Новенький. Новенький цветочек цветет. Ничего себе. Цветочки цветут. Цветочка женского счастья. Да. Да. Хорошо. Это тоже зацвет. Класс. На стыдобрее. Да, на стыдобрее стало. Ой, Скажи. цветочек зацвел. Это Это- то, что я пересадила его на Потому два. что ты добрее стала. Смотри, вот беленький. Да, да. Вот, смотри. Давай. Да Класс. стыдобрее стал, да. Понимаешь? Так, будешь держать дверку, не? А? Дверку будешь держать? Ну давай. Давай, цветочек. Чтобы она не упала туда, не. Дашка, ну давай. Не упала, не поцарапала. Сейчас, малыш. Малыш, малыш. Бля, ну тебе кто подождет, ты серьезно? Подожди. Держи дверку. Как, не так же? Да просто держи вот тут, чтобы она не упала. Она на ноге лежит. Тоже надо как-то провода. Теперь с этой стороны, смотри, должна быть у тебя вот эта пимпочка. Вот это, смотри. Угу. Ну, чтобы я как-то... Да ладно, не слушай, А ты там. внизу? Не решала. Вот она. Смотри. Да? Вот зачем вот эта штука. Видишь, это на эту сторону. Хорошо, Вот. мальчик, хорошо. Вот эти какие-то штучки тоже может надо. Видишь, это Надо, на эту надо. сторону. Тут еще вот такие есть. Смотри. Вот такие есть. Хорошо. Это, наверное, на вот это. Может, надо вот эти, смотри, пимпочки. Смотри, вот это еще. Это наклейки. Да, ну вот, заклеить дырочку потом. с той А, стороны. ну вот. Ну. Смотри, кто пальцами, а? Кто тут пальчики наделал? Ой, так давай, стульчик? На. Так на тебе подушку дам, на полу Не не надо. сидел. Не надо? Нет.
Значит, ребят, рассказываю, что сделали. Сначала сняли верхнюю панель. Перекинули провода, сняли верхнюю дверь. После чего снимали эту петельку, сняли нижнюю дверь, сняли нижнюю петельку. И собираем, соответственно, точно так же, только в обратном порядке. Вот мы перекрутили петельку на эту сторону. Сейчас на нее поставим дверь. Поменяли на двери, значит, с одной стороны выкрутили, на другую оставили. Ну и, соответственно, теперь пытаемся попасть, здесь. Ладно, спрошу. Я думаю. А? Что это такое? А. Так. Эта петелька была вот так. Да? Посмотреть А где, книжечку. которые запчасти, которые нам дали, покажи, да. Вот в эти И дали. еще что? Вот это дали. Ага. И Покажи мне, покажи. вот такая штучка. Давай. И все, да? Я не знаю, где остальные. Да, еще. Нести тебе книжечку? Если вы хотите сказать, что это Книжечка надо? Вот эта отвертка. Книжечка надо? сейчас пока не знаю. Да? Сами можно делать. Но тут все просто в книжке указано. Ты же вот не хотела такие, как ты, платят. Но я просто переживаю, если что-то, какой-то новый товар, ты типа сам разбираешь, сам что-то делаешь, и график там на нем Проверяем. действительно. Работай? А вот эта штучка, Паш, должна быть и тут железная? Тут там тоже была одна? Ну да. Ты одну закрыла. Ну да. Плотник. Хорошо сидит. Мгм. Так, ну и сейчас мы идем, разберем саму дверку сверху, точно так же поменяем петлю с одной стороны на другую. И тут еще дырочки надо пробить. А ну-ка. Ну, собственно, вот так становится 840 гривен. Я не знаю, почему это стоит именно столько, если честно. Дорого. А может дорого, не дорого, но просто это не то, что там, ну, это не стоит этих денег, на самом деле. Ну, и тут, Ну да, блин, купил холодильник за 17 штук, еще и, блин. нет, суть не в этом. Может там, ну, если что-то делать, доплатить, то окей. Вопрос в том, что, ну, открутить отверткой пару болтов, как бы, ну, с хера ли такая сумма, откуда, с чего? Типа разрабатываешь. Обидно просто, знаешь, ну, не все, конечно, умеют крутить отверткой, многие платят. Ну, как бы, блин. 90% людей. За что? Ну это типа, знаешь, ты вызовешь мастера, скажешь типа, ну у меня, я не знаю, что там, овощи лежат не тут, а тут. Он придет такой, типа, откроет, Я уже такой, вытерла. гребет, закроет, скажет 500 рублей. Ну это приблизительно то же самое. Так, пойдем посмотрим теперь дверьку. Ага. Панельку нам надо прикрутить, да? Так, ладно, потом вытру. А что, где петелька железная, что ты показывала? А там пластмасска, да, только? Ну да. Ладно, сейчас глянем. Инструкцию, плиз. Инструкцию нести? Нести не? Ну, мне нет, но я пока буду крутить, там можешь паузу можем взять. Мне там надо шире. На второй дверце нужно сделать ту же самую процедуру. С нижней части пластмасску с этой стороны перекрутить на эту. Как бы. И Ничего всё. не И все. Да, покажу. Так уж и быть. Чтобы не было вопросов. Вот дверка. Нам вот эту дребедень надо переодеть на ту сторону. Ой. Наверняка еще и сверху там. Блин, я так не взял отвертку даже.
Не дашь? Опять отвертку не взял. Господи, з математикою ви мене щось не дуже складається. Спасибо. Опа. Ну, нехай тобі це правда була. Я не знаю, хто ти. Що ти? Там здесь пазик, все попало, все сделали и назад закрутили. Костя, показуй! Покажи! До конца не докручиваю, кручу аккуратненько, чтобы не сорвать резьбу. Докручиваем отверточкой, чтобы чувствовать. Эту сторону переодели. Давайте смотреть следующую. Опа. Да здесь у нас вообще все здорово. Можем идти ставить. Погнали, так. Инструмент идет с нами. Чик, Дашка. Поехали. Так, ну здесь, соответственно, если мы ставить будем с той стороны, наверное, интереснее будет смотреть отсюда, да? Все равно ни хера не видно, к чему это все. Ну, такое. Так. Ищем запчасти, смотрим. Что у нас по запчастям? Есть вот такая херня, которая была вот так. Я так понимаю, теперь опять же она будет снова вот так. Ой, ну ладно. Там ладит, а здесь. Уже давай. Ладит. Есть такое. Ага. Хорошо. Угу. Важно. Петелька, вот эта, когда она стояла вот так, фокус. Дай фокуса. Ну, дурная, надо холодильник закрыть. Короче, вот эта штука стояла и вот так вот держала дверцу холодильника. Соответственно, если мы ее переворачиваем сейчас на вторую сторону, то вот этот штырек нам надо тоже переодеть вниз. Чем, собственно, мы сейчас и займемся. Попытаемся это сделать. Как, я еще не знаю, но как-то надо. В какую сторону мы хочем вот так? Не сильно-то и легко. О, здесь пошел. Сейчас, собственно, вот мы выкрутили. Оп. Перевернули и здесь закрутили. И супер жестко зажали.
Ну, вроде готово. Малышка, у нас проблема. Я потерял. Ну да, я... все, ничего не потерял. Ты пока придешь, я все починю. Молодец. Панельку закрепили. С этой стороны нам теперь больше не надо. Мы, соответственно, закрываем. Как лучше? Вот так, да? Надо еще менять. Вот так. Значит, сверху вставляется. Когда будете разбирать, отверточкой подцеплять снизу. Блять, сломал. Зараза. Придется клеить. А я поломал. Серьезно. Ну, блин. Прямо дай вторую вот эту. Ты гонишь? Давай вторую. Нет. Масочку поломал. Понимаешь? Можно как-то поаккуратнее? Нужно. Нужно. Капец. И так людей нету, блин, жесть, короче. Что такое? Уходит-то дальше? Ты потом. А? Потом ты же будешь. Так, ну что, подержишь дверь? С этой стороны заходи, не стояла. Держи по бокам, как я начал. Давай, я держу, а ты там смотри, проверяй. Я держу. О, пускай. Всё, я держу. Сядь, отходи. Ты видишь? Ну как? Ну, придержу меня. А что ты широкую не делаешь? Ну, чуть другая система. Удобно? Так надо.
Все, ты можешь пускать вроде. Все? Все, ну, ага. Ты мой бог. Смотри, да, что я поломал. Блядь. Ну, Так давай, может, поклеим. как-то суперклей. Ну да. Поклеим. Фу. А как оно было? Я опять-таки виноват, да? Что там? Не помню, как оно было. Не закрылки гребаные, блядь. Бесит меня, конечно. Что тебе дать? Верхнюю крышечку можно взять. Верхнюю? Ну, пластмассовую. Блин, ну вот это не смотрится без этой штучки, надо сделать. Сделаем. Раз надо делать, то делаем.
Доводчик работает вроде. Ага. Ну, вроде. Назад пишет? Что? Да. Что, неудобно, да? Не знаю, Я тебя говорила. я же привык так. Я тебя говорила. Я просто на кухне в столу. Не, ну да. Ну, молодец, давай. Говорю. А что это? Ну это что это? Как оно? С телефона. Ну что, это? Молодец. Ну и две, видишь, даже пол заваленный. Так теперь дверь, смотри, хотя бы держится. Есть типа не Смотри. Да, молодец. Все, ребятка, ну а там у нас немножко произошло ЧП, да, ну как всегда, блядь, гребаные Пластмасса. пластмасски. Ломается, отломалась. Ну сейчас на двухсторонний скотч на что-нибудь, короче, Суперклея. прихерячим. Собственно, все. Пока-пока. Кому надо звонить? Да. Сделаем за полцены.